Джейк! Я видел кого-то за окном. Должно быть, это вампир. А мы не готовы, так что... Расслабься, друг. Я выдумал эту историю. Просто хотел тебя напугать. Но ты сказал, что история из надежного источника. Ха-ха, это я тоже выдумал. Хотел тебя напугать. И у меня получилось. Никого нет. Это просто ветер, трусливый кот. Я не боюсь. Просто я пел свою кричалку. Ты трус, парень.